Я начальник отряда по разрушению в полковник. Значит, я выехал по обращению жильцов дома в проспект Университетский, университетской 20 лет. Значит, здесь есть над подъездом расположена настройка, в которой выходила шахта Лиза. В этом месте забросан весь мусор строительный, который был убран с крыши во время выполнения и ремонта. И настройка протекает. Она заливается водой, этот мусор промокает водой, и дальше это все льется в квартиры и в подъезд. Значит, в данный момент стены мокрые в квартирах, в подъезде и в коридоре вода стоит, бегают дети. Да, Что вы меня слышали?